Здравствуйте, уважаемые подписчики! Сегодня у нас второй день Пасхи, открытие дачного сезона. Что хочу сегодня вам показать. Значит, у нас в прошлом году немножко дачу обворовали. И нам пришлось покупать по новые инструменты, которые всегда необходимы на дачном участке. Да и вообще в хозяйстве. Вот сегодня хочу открыть, распаковать болгарку, которую у нас тоже надо восстанавливать. Можно, конечно, купить было в магазине, ну, естественно, то есть на рынке, в магазинах инструмента, но почему-то в интернет-магазинах у нас еще по-прежнему все немножко дешевле. Поэтому, как инструмента много покупать, я решил немножко сэкономить. Вот сейчас хочу показать, какая пришла мне болгарочка, и вместе с вами ее испробовать. Значит, сразу скажу, кто уже знает, тот уже в курсе дела, кто не знает, хочу поделиться. Даже в домашних условиях лучше всего нужна болгарка, я думаю, для круга диаметром 150 миллиметров, потому что это более практично. Когда круг 120 мм, ну он маловатый. 180 тоже для профессиональных работ. А 150, я считаю, это как раз самый оптимальный вариант для болгарки. Здесь можно поставить и по дереву, по бетону, по чем хочешь. И можно работать с любыми материалами. Я выбрал уже более-менее нормальную болгарку. Почему? Потому что здесь еще идет регулировка оборотов. То есть есть материалы, которые зачем? Высокие обороты, можно регулировать обороты, меньше обороты, больше обороты. Ну, и я считаю, что это да. И, естественно, предохранитель, чтобы случайно не включалась болгарка. Это кто будет покупать, нужно обращать в первую очередь, потому что болгарка инструмент очень опасный, и им нужно пользоваться только с предохранительной кнопочкой. Машинка углошлифовальная, начинается ПВ1, видите, 6000 SL. Ну, я так даже не знаю, кто ее. Это по всей Мюнхен, это немецкий аппарат. Я думаю, что он мне послужит очень и очень. Сейчас мы его распакуем, найдем, чтобы коробочку не охота ее не могу найти. Ага, ну естественно сбоку, наверное. А хотя нет, наверное, мы с одной стороны ее все-таки, она может быть высовывается, нет? Или просто сбоку. Ага. Видите, она так упакована, интересно. То есть нет, ее надо только с одной стороны лучше отрезать, а потом скотчем, если что, промотать. Мы так и сделаем. Я с одной стороны коробочку раз, потому что иначе потом будут одни неудобства. Вот смотрите, здесь имеется, естественно, гарантийный талон, стоит время, дата продажи, естественно, паспорт, запасные контакты, щетки, за что мы здесь имеем, ага, защитные, понятно, защитный кожух для круга, естественно, ручка, это для удобства, ключ, но я не купил, но я всегда сразу же поеду на рынок и куплю сюда план-шайбу, потому что такое крепление очень зажимает круг, и потом очень тяжело открутить. Ну, такая интересная у нас болгарка. Смотрите, обалдеть. На внешний вид ничего. Ну, давайте сразу же ее и испытаем. Единственное, что кнопка нормально с пружинкой, чтобы отбрасывала.
Монтируем ручку. Так. Круг. Ага, круг здесь просто, видите, это в принципе очень удобно. Раз настроил, и тогда будет очень легко его. Не надо крутить постоянно. Ничего. Вот я раз, ага, ну это мало, надо то есть все подстроить, подкрутить, сразу выбрать необходимый диаметр, вы поняли, а потом уже, ну, это уже удобнее, постараюсь затягивать, ага. Еще немножко надо подтянуть, вот, чтобы она, вот уже я перестарался. Чтоб туговастенько, ну, сходила плотненько. Так. Вот она у нас становится. И вот видите, теперь очень удобно. Раз, зафиксировал, в принципе, да, можно немножко подтянуть, но это уже в процессе. Вот я говорю, что вместо вот этой затяжной гайки нужно поставить гайку с планшайбой. Она потом при затяжке не сильно затягивается. Ну, я заранее, естественно, приготовил круг. Кругами я пользуюсь, доверяю запорожским. Мне кажется, они самое оптимальное качество. Ставим. Все нормально. Направляющая села четко. Естественно, подтянул. Так, контрольная вот точка. Ну-ка, в принципе, ну еще удобно. Снизу взял, пальчиком поджал и подтянул. Ну вот. Я заранее сюда принес переноску. И сейчас посмотрим, что немаловажно, длину провода. Бывает метр провода, и потом так неудобно. Поэтому я считаю, что на болгарке должно быть минимум метра-полтора провода. Ну, сейчас удобный. Видите, удобно очень сделано, чтобы после работы можно было свернуть его и все. Сейчас я на вскидочку. Вот метр. Ну, здесь, видите, 2,5 метра провода. Это очень удобно. Даже, вы видите, не розетка, а вилка под цвет марки. Вот, вставляем. А ну. И, Боже, нам поможи. Вот видите, кнопка специально, то, что я вам говорил, чтобы не включить. Ее поджимаем и включаем. Вращение. Сейчас попробуем. Я заранее приготовил кусочек трубочки. Сейчас попробуем отрезать. Далеко ходить не буду, прямо здесь. Это я отрежу трубочку, потом она у меня пойдет как соединительный патрубок на шлангочке. Поэтому давайте попробуем. Она очень прилично. Мне понравилось. В принципе, аппарат нормальный. Единственное, что надо будет подтянуть немножко гаечку. Потому что действительно, ну, здесь уже можно подтянуть. Это за ключиком, видите, уже можно в этом положении затянуть и ключиком. Но будем надеяться, что болгарка будет работать исправно. Всем здоровья, удачи. Приезжайте к нам на дачу. У нас сейчас все цветет.
Тюльпаны цветут, пионы все, смотрите, красавцы. Скоро тоже будут распускаться. Весна. Всем здоровья и удачи!